Уфе выяснили, как выгоднее платить за отопление. По схеме 1/12, то есть каждый месяц в течение всего года, либо по 1/8 только в холодные месяцы, за исключением теплых. Анализ провела специальная комиссия, в которую вошли мэрия города, ресурсоснабжающие организации и общественники. Обсудим результаты вместе с гостем программы «Интервью» в эфире главного телеканала Республики. Сегодня с нами Павел Носков, председатель Совета Ассоциации собственников жилья Республики Башкортостан. Павел Петрович, здравствуйте. Добрый день. Расскажите, пожалуйста, как вы вместе взаимодействовали с мэрией города, с жителями многоквартирных домов, да, и с ресурсоснабжающими организациями, и какие доказательства того, что схема 1/8, она действительно выгоднее? Да, спасибо, замечательный вопрос. Не совсем комиссия, это я бы больше назвал, это качественное мероприятие, в котором приняли непосредственное участие председатели советов многоквартирных домов, которые представляют интересы всех собственников домов, в которых они проживают. Надо отметить, что это все бы вряд ли случилось, если бы не подключился министр жилищного хозяйства. Отдельно ему большое спасибо, господину Марзаеву. И у нас все срослось, потому что ресурсники, они всегда считают, что они правы. И зачастую, конечно, они правы, потому что так или иначе каждая квартира на сегодняшний день получила тепло в дом. Другое, что как получили, когда, по какой цене, у собственников, естественно, возникает очень много вопросов. Но мы совместно с Баш-РТС разработали, можно сказать так, фишку. Мы на каждом мероприятии по конкретному району, в котором проводили, район города имеется в виду, предлагали к вниманию аналитическую справку, где рассматривали процедуру начисления гигакалорий и суммы помесячно за 18 год-19 отопительный период, 19-20 и, соответственно, 20-21. Так вот, я хочу сказать, что за 21 год вышло даже значительно дешевле. Тому есть, конечно, объективные причины. Зима была теплее там, и прочее. Но не было вот этой вот агонии, что очень дорого. Очень дорого, перетопы и прочее. Вот таких вопросов, как таковых, они отпадают, когда люди наглядно цифрами смотрят по своей квартире начисления, да, и что получается? Получается те же деньги. При том же тарифе, который у нас в республике не самый маленький, скажем так, по стране, но даже при этом тарифе в 2018 году не возникало вот этих вот вопросов, топания ногами, там, это штурм Белого дома и прочее. Один на один, когда с людьми разговариваешь, они начинают все понимать. То есть люди оказались не готовы, когда по факту получали, если там в октябре 500 рублей, а в декабре уже 5000, то это, конечно, накладно. Но это результат того, что мы получаем эту услугу и оплачиваем по факту. А если ее же сложить и разложить на 12 месяцев, то, еще раз повторяю, получается те же деньги, что и в 2018 году. Ни больше, ни меньше. Когда вот таким образом проговариваем, то люди начинают понимать, соглашаться. А это значит, что каждый председатель уже в своем доме разъяснит своим соседям. И это целый пласт населения успокоится, поймет, что происходит. Ну и опять хотелось бы заметить, что непосредственное участие собственников в управлении своим домом, это, конечно, необходимо. Но это большой вопрос, Да. Когда заходит разговор о том, чтобы собственники многоквартирного дома сами принимали участие в его управлении. Павел Петрович, вопрос такой. Те, кто захочет убедиться, как ему было выгоднее платить, да, по 1/12 или по 1/8, куда им обращаться, с чего начать? Ну, во-первых, мы, как общественники, открыты в любое время. Нас найти несложно. Наша организация называется Ассоциация собственников жилья. Мы представлены во всех соцсетях. У нас там представлены и мобильные телефоны, и в соцсетях, пожалуйста, мы готовы отвечать и проговаривать. Вы открыты, если что, можно обращаться к вам. Да, конечно, конечно. Только ли отопление находится на первых местах по обращениям жителей, да? Что еще беспокоит в Уфе людей, по вашей оценке? Да, спасибо. Конечно, еще и беспокоит взаимоотношения с управляющей компанией. Управляющая компания, она же
каждый день делает свою работу. А вот плохо или хорошо, это как раз все зависит от тех инициативных людей, которые находятся в том или ином доме. Я имею в виду на сегодняшний день председателей советов многоквартирных домов. Потому что законодательство гласит, если не ТСЖ, не там, жилищно-строительный кооператив какой-нибудь, то в доме обязан быть создан совет многоквартирного дома, из числа которых должен быть избран председатель совета, который с прошлого года указом нашего президента Владимира Владимировича Путина наделен такими полномочиями, где он может принимать участие в суде, представлять интересы собственников на основании решений общего собрания и подписывать акты выполненных работ. И вот эти вот взаимоотношения с управляющей компанией как раз нужно выстраивать самим. Мы всегда обращаем внимание, зачастую люди просто не знают, есть у них договор управления или нет. А это основополагающий документ для управления многоквартирным домом, в котором должны быть все прописаны нюансы, которые бы понимал собственник и понимала управляющая компания, за что она отвечает. Потому что иной раз люди требуют того, что не прописано. Да, есть установленные нормы, обязательные программы Министерством строительства, это минимальный перечень услуг. Но помимо этого, если люди хотят установить там видеонаблюдение, шлагбаумы, более качественную, значит, поставить там двери входные или что-то еще, за это же нужно платить. Тогда нужно статью содержания увеличить. И это как раз все вписывается в договор управления многоквартирным домом. Какие риски несет такое плохое взаимодействие с управляющими компаниями для жильцов? Ну, для жильцов, в первую очередь, я всегда привожу пример с автомобилем. Вот мы купили автомобиль, да, если не заправлять, не делать техническое обслуживание, то он очень быстро выйдет из строя. А квартира – это зачастую самое дорогое, что есть у нас, у собственников, да, самое, то, что денег стоит, то, что нужно сохранять. А если мы не будем оплачивать статью содержания, не будем платить за отопление, то, конечно, дом также придет в негодность очень быстро. Вот это основные риски. И по-другому, да, при качественном управлении многоквартирным домом повышается, монетизируется квадратный метр. Даже при реализации мы вот в прошлом году в Белебее встречались, и в этом году встречались. И вот женщина сказала, после проведения вот этих вот республиканских программ, Башкирский дворик, ремонт подъездов, женщина там, у меня, говорит, соседка не могла продать за 1 800 000, а после всех этих вот мероприятий продала за 2,5 миллиона. Это вот один из тех факторов, когда вот мы председателям объясняем, а как сподвигнуть, почему жители такие вот инертные получаются, да. То есть вот это один из моментов, через который можно привлечь всех собственников к участию в управлении многоквартирным домом. Павел Петрович, Ассоциация собственников жилья Башкортостана, которую вы возглавляете, она участвует в конкурсах фонда президентских грантов, да, и одна из побед – это как раз запланированный на 10 декабря мастер-класс, на котором любой желающий, я так правильно, если понимаю, сможет узнать о том, как раз управление многоквартирным домом сделать более эффективным и как построить добрососедские отношения вот с теми, с кем они живут. Расскажите, пожалуйста, что запланировано, кого приглашаете и как включиться вот в этот важный разговор? Да, спасибо, это вот замечательный вопрос. Действительно, этой весной мы приняли участие в грантах и были признаны победителями президентским фондом и получили грант. Наш проект называется «Лучший совет». Это совет многоквартирного дома. Вот в рамках этого проекта мы, значит, совместно со школой высшей экономики, вернее, по нашему техническому заданию представители высшей экономики прописали нам учебный курс. Дело в том, что председатели совета многоквартирного дома никто не обучает. На самом деле и директоров управляющих компаний-то никто не обучает на сегодняшний день. Нет такого института у нас. И вот мы постарались максимально эту тему развить,
прокачать для того, чтобы вот тех председателей совета, которые подключились к нашему проекту, обучить в течение года и в конце мая будущего года при решении домашнего задания, скажем так, они получат сертификат о прохождении вот этого курса. И основным пунктом, я считаю, для себя это вот чисто открытие. У нас по Российской Федерации этим вопросом уже озадачились давно. И есть люди, которые продвигают этот вопрос. Это как раз добрососедство. Вот через эту процедуру добрососедства можно порешать все вопросы в многоквартирном доме. Потому что вот для примера приведу город Салават. Госкомитет по жилищному надзору в прошлом году обратился к нам как к общественникам, потому что там вот 4 дома просто завалили их решениями общих собраний. Дело в том, что собственники проводят, меняет управляющая компания. Сегодняшняя управляющая компания в течение месяца проводит свое собрание, переизбирает себя, и это вот на протяжении 8 месяцев. Представляете, катавасия какая? Поехали, повстречались с собственниками. Ты подписал? У собственника спрашиваем, он говорит, я. Второй показываем протокол, ты подписал? Он говорит, я. Я говорю, а почему, в чем дело? Он говорит, ну просто достали. Соседи приходят вечером, меня убеждают, я им подписываю. Значит, на улице дворник или сантехник меня ловит, убеждает, что это нужно. Да? То есть это вот из-за отсутствия внутреннего понимания, кто чего хочет. Есть ассоциация собственников в городе Салавате, которую Наталья Апетюк возглавляет. Потом я к ней заехал, разговариваем. Я говорю, слушай, ну вот такая история. Она говорит, ну да, бывает. Я спрашиваю, а у вас как? Она называет ту же управляющую компанию, которую эти люди пытаются поменять там, в течение 8 месяцев. Я говорю, а у вас как отношения? Это была осень. Она говорит, нет, все замечательно. Я говорю, какие-то работы провели? Она говорит, да. Все вент-каналы прочистили, 6-подъездная 9-этажка. Представляете, это серьезная работа. Во дворе обновили тропинки, дорожки асфальтовые. А сейчас заканчивают реконструкцию парапетов по фасаду бетонных. То есть, понимаете, все зависит от председателя совета многоквартирного дома. Меньше минуты остается, Павел Петрович. Да. Как попасть на мастер-класс? И мы понимаем, что таких историй очень много в жилищно-коммунальном хозяйстве, и все они будут рассматриваться, но большая часть этих вопросов будет рассматриваться. Как попасть? Да. По программе Zoom мы выложили приглашение, ссылку в соцсетях. Пожалуйста, заходите, проходите по ссылке, и вы станете участником нашего мероприятия. Потому что в связи с коронавирусом у нас ограничения, 25 человек в зале, вот, а остальные по Zoom. Там ограничений нет, будет работать чат. Если будут вопросы, мы в процессе озвучим и ответим. 9 все-таки декабря в 17:00, да, пожалуйста. Спасибо большое, Павел Петрович. Это была программа интервью в эфире главного телеканала Республики. Сегодня нашим гостем был председатель Совета Ассоциации собственников жилья Республики Башкортостан Павел Носков. Не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами.